И вот дальше с костром. Съемка с дрона. Где? Я его не вижу. Так 200 метров где-то. Вот увидишь. он дым, все, дым видим. Интересно, как он дым будет проходить. Не надо больше дыма. Кто его петляет, Это я его петляю. он зелененький моргает, все четко. 11 спутников нашел. Он пошел. Что-то он вообще шалит. Сейчас попадаем, короче, сюда. Вниз вот так. Да. Дым это. Вернулся.